Кто позаботится о том, чтобы продукты на нашем столе были свежими и качественными? Конечно же, холодильник. Он, как и все бытовые приборы, тоже нуждается в уходе и своевременном ремонте. Ремонт холодильников в Пикалеве справится с этой задачей. Делаем все виды ремонта холодильников, как отечественных, так и импортных. Не затягивайте с ремонтом. Чем больше холодильник работает с неисправностью, тем дороже будет стоить его ремонт. Обращайтесь.